Я сегодня хочу проповедовать о жизни. О чем хочу проповедовать? Не слышу. О жизни хочу проповедовать. Матфея 6:25. Посему говорю вам, не заботьтесь. Скажи кому-то, не заботься. Не слышу. Релакс. Не заботьтесь. Релакс. Не заботься. Не заботьтесь о земле, а надо его просто приобретать, не заботясь. Можно либо приобрести земли заботами, потом лица своего, или благодатью. Я вам предлагаю другой вариант. Второй вариант. Вы можете приобрести все, делать все по земле, либо благодатью, либо потом поте лица. Я предлагаю вам сделать это не поте лица вашего, а благодатью. Благодатью. Как раз эту проповедь сегодняшний день, да? Кто-то его так и поймет неправильно. Кто-то так и поймет, что не надо вообще ничего делать. Только молись Богу. Но как раз баланс я вам приведу, что, как вам сказать, не заботиться не означает, что вообще иди только спи, ночуй и просыпайся и кушай. И потом тебя Иисус уберет на небо. И вот ты скажешь, что я не позаботился. 25 стих. Не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить. Не для тела вашего, во что одеться. Душа не больше ли пищи и тело одежды. Бог нам говорит, запрещено нам заботиться. Или вернее, переживать. Запрещено нам переживать о том, что нам есть, пить или во что одеться. Now, почему он говорит нам не заботиться? Ответ мы видим во второй половине, последняя фраза этого 25 стиха. В этом последнем фразе написано, почему и зачем нельзя заботиться. Написано, потому что душа. Это слово душа, это то же самое слово, как жизнь. Душа обозначает жизнь. Жизнь. Так что можно так считать, что ибо жизнь больше, нежели пищи, тела и одежды. То есть душа не больше ли пищи, не больше ли душа пищи, или не больше ли жизнь, чем пищи. То есть нельзя заботиться, не заботьтесь о пище, не заботьтесь о том, что одеться, или что есть, или пить, потому что жизнь больше, чем этих забот. Жизнь на самом деле больше, чем пищи. Сама жизнь, она больше. Причина, почему вы хотите кушать, это чтобы поддержать жизнь. Потому что жизнь значительная. Причина, почему вы хотите одеться, или дом, или пить, это потому что вы хотите украшать жизнь. Все это забота, они должны быть ради жизни. Забота о пище, о работе, все эти наши заботы и суеты, это для того, чтобы устроить себе жизнь. Итак, если это все ради жизни, значит, жизнь сама больше эти все заботы. И если жизнь больше, значит, мы не должны ставить эти заботы выше самой жизни, которую мы хотели поддержать этими заботами. Жизнь больше этих забот, значит, не надо, чтобы эта жизнь тогда была второстепенная. Она должна быть первостепенная. И мы не должны начинать отдавать больше силы, больше энергии, пищи, еды и так далее, которые должны вроде бы способствовать жизни, которые должны содействовать жизни, чем самой жизнь, которой мы хотим заботиться. Давайте я вам пример. Жалко, что я сразу пожалел, что пастора Василия нет.
Пастор Василий бы нашел мне уже хороший пример, который бы... Это то же самое, что вы купили себе машину. Зачем вы покупаете машину себе? Чтобы она облегчила вам жизнь. Вот. Но если машина, вместо того, чтобы облегчить вам жизнь, если машина начинает брать больше от вас времени, силы, энергии, денег, ресурсов, если вы начинаете тратить на машину, допустим, по 8 часов в день, то есть у вас некогда, допустим, обратить внимание на семью, вам некогда обратить внимание на мужа, на жены, на детей, вы вообще, вы даже уже дома не бываете. Только потому, что вы купили машину, и эту машину постоянно ломается, и нужно его постоянно ремонтировать, и нужно его толкать. So вы тратите 2 часа только, чтобы эту машину дотолкать до дома, и из дома еще 2 часа, чтобы его завести, затолкать. Вот. Получается уже, что получается, жизнь неужели не Божья ли пища, получается. То есть, та жизнь, удобство, ради которого вы купили эту машину, оно уже теряется. То есть вы уже, получается, возвеличиваете машину эту, тратите на него больше силы, не вы уже служите, не машина уже вам служит. Получается, это вы уже машине служите. Вы понимаете, да? Это не должно быть так. Не вы должны служить машине. Пускай машина лучше вам облегчает жизнь и служит вам. Поэтому, если так становится, что вы больше служите этой машине, чем она служит вас, именно в этом случае Бог и говорит, что неужели вы не больше этой машины? Слушай, ты больше этой машины. Жизнь, она дороже. Жизнь больше пищи, больше одежды, больше еды, пить и так далее. Жизнь – это то самое главное, что есть. Поэтому забота о том, что есть, что пить, во что одеться, мы не должны позволить, чтобы эти заботы стали центральные в нашей жизни. Вот, забота о том, чтобы выжить, оно не должно стать наше занятие такое, которое обладает нами, которое диктует наши поступки, наши действия, наши движения. Не это должны диктовать и вести нас. Мы должны остановиться и понять о том, что я больше. Я имею жизнь. А жизнь это кто? Жизнь, Иисус говорит, что я есть путь, истина и жизнь. То есть, если мы понимаем, что жизнь больше, чем эти все вещи, значит, лучше сначала остановиться и понять, что если Он мой жизнь, если Он моя жизнь, если это Он дал мне жизнь, если я обязан жизнь Ему, если Он автор этой жизни, если Он может остановить эту жизнь в любое время, любой день, если Он может собрать эту жизнь обратно, это Он жизнь. Он может собрать и мою жизнь, и твою жизнь. Он может его приостановить любой секунд, любое мгновение. Значит, если это Он хозяин этой жизни, значит, я должен мою жизнь тогда в этом случае прожить его так, как Ему угодно. Я должен тогда поставить Его волю, Его желание относительно моей жизни выше мои потребности, чтобы сделать эту мою жизнь удобной. А как я могу его сделать удобной, когда его вообще не будет, если он его соберет? Поэтому желательно понять суть жизни. Суть жизни есть во Христе, который дал мне эту жизнь. Значит, я ставлю его приоритеты, я ставлю его слова, его ценности выше эти суетные вещи, чем что пить, что есть. Жизнь больше еды, жизнь больше работы, жизнь больше во что пить, что пить, во что одеться. Жизнь, оно больше, потому что жизнь есть частина Бога, частинка Бога. Жизнь моя – это частинка Бога. Это Бог дунул его жизнь в меня, поэтому я имею жизнь. Если жизнь моя есть счастье Бога, значит,
я должен увеличить или поставить Бога выше мои повседневные и повседневные заботы. Я должен поставить Бога, который выше этой жизни, который есть моя жизнь, выше мои повседневные обязательства. Я хочу вам дать 6 вещей, которые не есть жизнь. 6 обманов жизни. 6 жизненных обманов. 6 жизненных обманов. Первый обман, который жизнь дает нам, и в чем жизнь нас обманывает и говорит нам, что это жизнь, на самом деле это не жизнь. Первая ложь, жизненная ложь, которую люди думают, что это есть жизнь. Люди думают, что жизнь, самое главное в жизни, это выжить. Это выжить. То есть я должен суетиться, мотаться туда-сюда. Я должен просыпаемся с утра, чтобы выжить. Надо идти на работу, надо состояться. Как мы говорим? Состояться, да, мы говорим в жизни? Или какое слово лучше? Как это понять? Как это сказать лучше? Люди думают, что самое главное в жизни это состояться. Вот это состояться. Это make a living. Это состояться. И когда мы начинаем думать, что самое главное в жизни это состояться, получается, мы становимся заложником этой идеологии. Состояться. Самое главное в жизни состояться. Значит, надо выйти замуж. Надо устроить свою жизнь. Это погон за то, чтобы состояться, выйти замуж, оно поймает нас. Мы становимся, надо же выйти замуж. И мы перешагаем ценности определенные, которые бы защищали нас. Мы перешагаем некоторые вещи, которые бы сберегли нас от некоторых ошибок, от некоторых какие-то боли, от некоторых неприятных случаев. Я не знаю, если доходит до вас. То есть, если ваша самая главная вещь это состояться, вы будете готовы порой правдами, неправдами, чтобы только состояться. Если ваша цель в жизни это состояться, вы будете готовы где-то обманывать, где-то солгать, где-то что-то украсть, лишь бы состояться. Жизнь не дана нам только ради того, чтобы человек бился, как 2 быка, или эти курицы, которые только бьются от жизни, чтобы только видеть, я состоялся. Люди, которые живут с этой философией, что жизнь, самое главное в жизни это состояться, они становятся мишенью, они становятся рабом жизни. Ты не можешь править жизнь, потому что тот, кто собирается и старается постоянно только состояться, он не сможет править жизнь. А какое Божье призвание для нас? Он говорит, что я поставил вас царем и священником, чтобы вы правили с ним, чтобы мы правили, управляли жизнью. Мы должны управляться Христом. Если мы поставим Христа на первом месте, если мы поставим Его приоритеты, если мы поставим Его ценности на первом месте, мы будем садиться с Ним на духовном мире. И Он тогда сможет доверить нам, чтобы мы вместе с Ним правили. То есть, человек, который самое главное для него в жизни, это состояться, это кошмар. Это значит, такой человек будет готов работать по 12 часов в сутки, по 20 часов в сутки, лишь бы состояться. То есть он будет губить свое здоровье, лишь бы состояться. Он переспит с кем угодно, лишь бы состояться. Он будет делать, он пойдет на любую работу и торговать сигаретами, или водкой, или напоить других, или убивать других. Но только чтобы это не было страшно, чтобы никто не знал. Потому что твой Бог – это состояться в жизни. Все. Ты в загоне, ты загонишься, ты загнал себе. Состояться, значит, ты уже не ищешь волю Божию. Состояться, только в бизнесе можно состояться, значит, я иду в бизнес. А если твое призвание быть проповедником,
все равно, не все равно, сколько состояться. Состояться, только нужно торговать. Я пойду торговать. А если Бог говорит, не торговать надо, а учителем быть надо. А все равно, я там не смогу состояться. То есть человек ищет уже не Божьей точки зрения. Человек ищет уже не Божья совершенная воля на его жизнь, а он уже ищет удобства. Человек становится рабом удобства. Человек становится рабом амбиций. Человек становится рабом каких-то нездоровых, постоянно. Вот таких людей вряд ли они попадут на Царство Небесное. Потому что они не могут, они постоянно будут идти в разрез Божьим призванием. И Царство Божье будет тяжело для них попасть. Потому что Царство Божье попадут только люди, которые ищут исполнить волю Божью здесь на земле, как на небе. Люди, которые приводят свою жизнь в соответствии с Царством Божьим, принципами Царства Божьим, желаниями Бога. Только те, которые приводят свою жизнь в соответствии с Божьими желаниями, Божьими целями для их жизни, только они могут наследовать Царство Небесное. Но когда вы только хотите состояться в жизни, все, вы уже все, вы потеряете себя. Я вам скажу, человек, который живет только чтобы состояться в жизни, он себя уже не находит. Он себя уже потерял. Вы уже себя потеряли, потому что вы погоны за что-то. Вы погоны за то, чтобы хорошо жить. Вы погоны за то, чтобы хорошо смотреться. Вы погоны, чтобы все вас аплодировали. Даже если вы начинаете зарабатывать что-то, вы не сможете десятину Богу дать. Вы не сможете использовать эти деньги на то, куда Бог говорит. Потому что постоянно не хватает. Потому что надо состояться. А мне еще это надо. А мне еще. Хорошая обезьянка. Теперь, что вами движет? Первый вопрос. Что тобой движет? Давайте мы зададим себе этот вопрос. Потому что я сейчас проповедую, и ты думаешь, а я знаю Саша такой. А, это Виталик такой. А, это мой муж такой. Вот. А тобой что движет? Давайте ответим на этот вопрос. Что тобой лично движет? Состояться. Это проблема. Состояться в жизни. Желание. Ну, я состою. Пусть нами будет движет, что я исполню Божье призвание, я исполню Божьи планы, я сделаю то, что Бог не поручает, я выполню Божьи программы, я осуществлю Его планы, Его волю на земле, на небе. Я инструмент к исполнению Божьей воли. Я Его инструмент. Я средство, которое приносит планы Божьи, утверждает эти планы здесь на земле, как на небе. Подумайте об этом. Что вами движет? Желание просто состояться? Тогда вы становитесь мишенью для всякой грязи в этой жизни. Всякой нечистоты, всякой неправды, всякой, дьявольских каких-то обманов. Это первый обман в жизни, который есть. Первый, самый главный распространенный обман. Дьявол толкает нас только, чтобы лишь бы состояться. И тогда мы становимся просто оружием для таких несчастных дел. Второе дело. Евангелие от Луки 12:15 написано, что... давайте откроем. Евангелие от Луки 12:15. Это второй обман, который в жизни есть. 12:15. При этом сказал им, смотрите, берегитесь любостяжания, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имени. Давайте мы это скажем. Ибо жизнь человека не зависит. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Не слышу. От изобилия своего имени. Жизнь человека не зависит от изобилия
своего имени. Жизнь человека не зависит. Своего или его? Его. Жизнь человека не зависит от изобилия его имени. Или как там написано? Своего или его? Его имени. Не зависит от изобилия его имени. Братья и сестры, слушайте сюда. Согласитесь со мной, что это крутая обман в этом жизни. Что все где-то думаем, что качество и весомость моей жизни, влияние, мой авторитет, мое достоинство зависит от количества моего имени. Все где-то, поэтому, когда богатые люди появляются, мы их уважаем. Когда не очень богатые или бедные люди появляются, мы их пренебрегаем. Почему? Потому что вот эта менталитет, хотите, не хотите, она вертится вокруг нас. И где-то даже мы сами становимся заложниками этой обмана жизненной. Вот это следующий обман жизни, что мы думаем, мы оцениваем людей по количеству их имени. Мы начинаем даже группировать людей по отношению в зависимости от того, что имеют. Вот если мы с вами будем таких, которые группируют и оценивают людей по количеству своего имени, тогда это еще одно мишение, это просто еще одно рабство, это еще такая тяжелый обман, это уже такой, знаете, кто из вас знает, что я знаю некоторых успешных людей, много успешных людей. Я даже вам не могу описать, какие бывают разочарования. Вообще, какие бывают разочарования в жизни. Самые несчастные люди, как это ни странно, это те, наоборот, кого мы завидуем больше всего. Я вам честно говорю, поверьте мне. Хорошо, кто из вас, я не говорю, чтобы знать людей просто по телевизору, поверхностно. Кто из вас знает близко, хорошо знает, много, хотя бы одного успешного человека? Либо бизнесмен, либо политика, либо актриса, либо люди в кино, либо художник. Успешный, который люди завидуют все. Вы знаете от одного человека такого. Помогите мне рукой. Так? Вы знаете их хорошо. Знаете их хорошо. Это вы за меня говорите. Не за меня надо говорить. Просто в миру, который. Вы знаете хорошо. Скажите мне, пожалуйста, сможете ли вы сравнивать их несчастье с какими-то вашими несчастьями? Кто знает, о чем я говорю? Это просто катастрофа. Я же пастор. Я в Америке, я в Сингапуре, в Африке, везде. Если люди не поставили Иисуса на первом месте, это такие рабства, такой обман. Почему у них еще больше это все болезненное и разочарование больше? Потому что они в свое время поверили, что если они добьются и достигнут такой масштаб или уровня величия, если они станут и будут владеть и иметь столько имений, что точно 100% у них все будет хорошо в жизни. И когда все становится нехорошо, это разочарование просто нельзя описать. Они начинают приходить к выводу, что слушай, я думаю, что если я буду сейчас иметь деньги, я смогу отбиваться от всех этих проблем. И когда они поймут, что деньги не помогают, это так больно. Не дай Бог вам знать, что это за боль. Есть ли здесь Наташа, который пастор Наташа, принцесса?
как называется, как фамилия высокая Наташа, которая нам по дому помогает? Ясенко. Наташа Ясенко есть такая сегодня здесь? Ясенко. Есть Наташа? Нету Наташи. На работе. Я бы ее попросил рассказать об одной случае. Она работает у богатых людей дома. И она говорит, я раньше думала, что я несчастная. Пока не пошла работать губернатором у миллиардеров. Когда пошла туда, говорит, теперь я благодарю Господи, слава тебе, Господь, что я такой счастливый. Потому что неправильное понимание жизни. Вот, это неправда, что именно накопление имущества, что жизнь человека, что качество жизни, крутизны жизни, сладости жизни, но кайфа жизни, именно в том, когда я буду больше владеть, больше всего иметь. Не в этом кайфа жизни, друзья мои. Не в этом прелести жизни. Однако, когда я сейчас говорю вот так, кто-то начинает думать, значит, нельзя иметь денег. Значит, деньги не нужны вообще. Это только христиане раньше думали. Раз деньги счастье не дает, и жизнь не дает, зачем тогда его иметь? Лучше только стать монашкой. И закрыться где-то в монастыре, да, и молиться Богу. Но на самом деле деньги нужны. Только там уже пришел, что деньги нужны. Конечно, деньги нужны. Но просто речь идет о приоритетах. Нужно ставить что-то чуть выше этих денег. Нужно ставить выше этих денег твое отношение с Иисусом. Нужно ставить выше этих денег твою любовь к Христу. Нужно ставить выше этих денег, приоритеты, заповеди Божьи, Слово Божье, ценности Царства Божьего. Но это нелегко делать, когда у тебя удобств столько вокруг себя. Это нелегко делать, когда у тебя столько денег, столько условий. Это очень нелегко делать. Поэтому Иисус говорит, что очень тяжело богатому войти в Царство Божие, если он надеется на свое богатство. В чем проблема? Не просто потому, что он богатый, ему тяжело войти. Если он надеется на эти деньги. А очень легко людям начинать надеяться на деньги. Так что урок, который для нас сегодня, чтобы мы никогда не сделали финансы, деньги своей опорой. Можно их накоплять много, но живи так, как будто их нет. Чтобы только Бог был твоим центром своей жизни. Живи так, как будто ты даже не владеешь этими ресурсами, деньгами. Как будто только Иисуса ты владеешь. Пусть Он будет твоим богатством. Пусть Он будет твоим золотом. Пусть Он будет твоим серебром. Пусть Он будет твоей ценностью и сокровищем. А это все как вещь, которую ты используешь временами. Как одежда, как вещи, как обувь, туфли. Но как только что вы будете смешать эти акценты, и акцент начинает говорить, я могу чуть расслабиться, теперь у меня это и то, у меня другое, я счастлив. А зачем мне уже напрягаться, зачем молиться, поститься, зачем напрягаться, у меня все в порядке. Как только что мы начинаем полагаться чуть-чуть на эти богатства, дьявол начинает просто срубать. И вот в этом 12 главе Бог срубал сам, даже не дьявол срубил, Бог сам срубил этого человека, потому что он не понял. Он сделал это богатство и имение его своей опорой. Поэтому очень сейчас, когда Бог начинает поднимать людей в нашей церкви, миллионеры и так далее, очень важно нам быть тонкими. Очень важно нам быть богоискателями все равно. Очень важно нам все равно продолжать жаждать Бога. Очень важно нам продолжать все равно быть голодны по Христу. Чтобы не дай Бог где-то внутри нас не произошло это смещение. Чтобы начинаем уже больше полагаться
на то, что мы имеем, чем на того, кого мы имеем. Кто дал нам все это. Вот это второй обман жизни. Первый обман жизни – это то, что не надо состояться. И люди, и жизнь начинает гнать, люди гонят. Второй обман жизни – это то, что, если я смогу накопить как можно больше, якобы качество жизни зависит от имени, от количества имени человека. Нет, качество жизни не зависит от количества имени. Да, имения нужны, деньги нужны, но они нужны прежде всего, чтобы исполнить волю Божию, чтобы исполнить программы Царства Небесного. Второй, они нужны, чтобы тебе легче делать то, что тебе надо, чтобы сделать твою жизнь удобнее. Если у тебя есть деньги, многие вопросы отпадают автоматически. Оно делает твою жизнь удобнее. Допустим, если у тебя есть деньги, ты можешь купить машину. И на машине ты можешь выехать из дома не за час или за 2 часа, чтобы добраться до автобуса. Ты можешь выехать за полчаса, за 40 минут, за час. Вместо за 2 часа. Деньги делают твою жизнь удобнее. Если ты имеешь деньги, оно тебе дает возможность кушать. Нормально купить качественные пищи. Улучшить свою жизнь. Но она не улучшает, физическую жизнь, но она не улучшает внутреннюю жизнь. Поэтому нужно цепляться за вторую жизнь, который даст возможность, который сохранит саму душу. Деньги не обогащают душу. У меня 5 здесь пунктов, но я вам дам еще один. Наверное, на этом закончится. Следующий обман жизни, который есть. Мы зачастую думаем, и жизнь заставляет нас так думать, что жизнь вообще-то, самое главное в жизни, это я, мне и мое. Вот, или как там мы говорим. Я, мне и мое, да? Вот, это неправильно. Мы часто думаем, что жизнь вертится вокруг меня. Вот, жизнь вертится вокруг меня. Что самое главное в жизни это я. Самое главное в жизни это моя семья. Самое главное в жизни это то, что мне принадлежит. И многие, я вам скажу, так и живут своей жизнью. Многие живут, что для себя, для своей семьи. Вообще, я постоянно об этом слышу. Что самое главное для меня это моя семья. Самое главное для меня это мои дети. Самое главное для меня это мой муж. Самое главное для меня это моя невестка. Самое главное для меня это мои дети. Или это мой муж, моя жена. Как только, что вы начнете так мыслить, все. Я вам гарантирую, вы будете терять этого мужа. Вы будете терять этих детей. Вы будете терять эту семью. Вы будете терять нельзя то, чем Бог нас благословил, нельзя это все поставить выше него самого. Да, хорошо, что у нас есть семья. Хорошо, что у нас есть... Иисус сказал, если кто хочет следовать за мной, пусть сначала отречется от себя вообще. Меня нет. Не я самое главное, Он самое главное. Не я сам Бог своей жизни, Он Господь моей жизни. Поэтому Он говорит, кто хочет идти за мной, пусть отречется от себя. То есть пусть поставит себе на второй план. И пусть поставит Творца. Того Творца, который ему дал жизнь, которую он вообще имеет. Который дал этого же мужа, чем ты гордишься. Который дал эту же семью, чем ты гордишься. Который дал эти детей тебе. Ты поставь его вещи все. Поклонись ему. Ставь его приоритетом. Пусть он будет вещи твои какие-то желания. Желания какой-то твоей семьи. Если ты сможешь это делать, вроде бы это неудобно. Очень чтобы свое было всегда рядом. Но если ты поставишь, если ты сможешь уступить Богу место, поставить его на первом месте, тогда он станет защитой для всего твоего. Но если ты поставишь все остальные вещи, тогда некому будет защищать тебя, когда гранит гром на них. Вот это большая проблема. Когда мы эго ставим на первом месте. Эго. Это я. Но я не мое. Я, мои родственники, мои друзья, мои
Мои. Это проблема. Это следующий обман, который есть. На этом закончим или даст вам еще остальные? Хорошо, давайте по-быстрому. Четвертый обман, который в жизни есть. Мы часто думаем, что жизнь это когда мне что-то делают. Когда мне что-то делают. То есть, когда мне дают что-то, я получаю, мне служат. Когда мне что-то дают. Но жизнь на самом деле не тогда, она жизнь, когда вам что-то кто-то дает, вас благословляют или вас служат. А жизнь на самом деле это когда я служу. Жизнь это когда я даю. Жизнь это служение. Жизнь это когда я служу. Жизнь это служение. Жизнь это не когда мне служат, когда мне угождают, а жизнь, когда я кого-то угождаю, когда я кому-то служу, когда я делаю кому-то приятное, когда я даю. Блажение давать, нежели получить. Блажение давать, нежели получить. Блажение давать. Все-таки другим давай служение, другим помогай, другим содействуй. Это ценнее. И последний пункт. Часто люди думают, живи сейчас, наслаждайся жизнью сейчас, как мы сейчас, как об этом говорим. То есть гуляй здесь на земле, потому что завтра не знаешь, что будет. Или примерно, как еще об этом говорят. То есть, как? Живи сегодняшним днем, да. Живи сегодняшним днем. А это тоже как? Бери от жизни все, да. Люди говорят, бери от жизни все. Но я вам говорю, это тоже обман. Те, которые жили по этой философии, они уже стали проститутками, наркоманами. Они уже стали, уже все. Бани, бомжами и так далее. То есть так, это не так жизнь устроена. Жизнь это не нельзя эксплуатировать жизнь, берет жизнь все. Жизнь на самом деле заключается в самоконтроль, самоуправление. Нужно, как раз я написал книгу последнюю, «Искусство самоуправления». То есть нужно понять, что жизнь заключается, истинная жизнь в том, что нужно постоянно себя контролировать, постоянно себя держать в руках. Если не так делать, то каждый из нас мы можем иметь по 10 жен, по 10 мужей и так далее. Но жизнь не устроена так, потому что кто так живет, то теряет вообще жизнь. Потому что жизнь, она не только на сегодня. Жизнь, она имеет свойство вечность. Жизнь, мы должны за жизнь отвечать на небе. Жизнь, она вечная. Поэтому нужно жить только вечными принципами, вечными ценностями. Нельзя жить плоскими ценностями жизни. Нужно жить вечными ценностями. Итак, повторите за мной, пожалуйста, эти 5 обманов в жизни. Первое какая? Жизнь, чтобы состояться. Ложь. Второе. Жизнь это не накопление, не в количестве имени. Третье. Как? Жизнь это не эгоцентричность. Я, не мое. Четвертое. Не слышу. Жизнь это не когда ты получаешь только, или тебе дают только. Жизнь это когда ты даешь. И последнее, жизнь это вечные ценности. И нужно жить ценными то есть вечными ценностями, самоконтроль, выдержку и так далее. Слушайте, есть ли какие-то люди здесь сегодня, которые бы хотели от одно слово сказать подтверждение этого слова? Если у вас есть свидетельство об этом, я вас зову вперед, быстренько. Только кавказцы прибежали сюда вперед. Украинцы не свидетельствуют о таких вещах. Дайте микрофон им. Да. Здравствуйте, родные.
Я вот сидел и думал, что это я вот весной прошел. В этом году мне Бог сказал, что я буду очень богатым, что я буду миллионером. То есть я сам такой завет вот заключил с Богом. И весной купил машину, которая, бизнес-класса, хорошая машина. Вот. И так случилось, что я на этой машине не заметил и в Кувейт полетел. Но так полетел, что реально там я должен был переворачиваться. Но как будто вот взяли эту машину и положили там, внизу. То есть открыл глаза, вижу, по полю еду. То есть нереально было не переворачиваться. И я задал вопрос, говорю, Господь, почему это так случилось? В машине ничего не случилось. Ничего. Там царапина, бампер, впереди, сзади и все. И Бог мне говорит, вот ты уже сбился с дороги, ты летишь совсем не туда. Я уже начал чуть-чуть там обмануть, чуть-чуть, потому что я же должен стать миллионером. Надо же успеть за этот год. Значит, там чуть-чуть что-то так. Вот. И я вам хочу сказать, что слава Богу, да. Бог остановил. Да, остановил Бог, показал. Так что, пастор, молодец. Да, супер слово, спасибо. Да. Бог сказал, Бог и сделает. Бог и сделает. Не таким Нужно путем. ценности Божьи, вещи ставить, чем наши цели. Ценности Божьи, принципы Божьи. Почему я говорю нашим бизнесменам, вашим членам церкви, я вам говорю, если какой-то бизнес, вообще не важно, бизнес или в церкви, если кто-то говорит и не делает, или если кто-то постоянно меняет условия договора или обманывает, убегите от этих людей. Не важно, какую церковь ходят, не важно, если они со мной сидят за столом, или, если человек не может держать свое слово, если человек не говорит, Библия говорит, будет ваше да, нет. Если обман где-то уже присутствует, или не обязательство, или начинает оправдаться, что, вот это, государство изменилось, или, президента не выбрали, или, какой-то парламент распустился. Это ерунда все это. Написано, кто клянется себе вред, и все равно держит свое слово. Вот тут благоволение перед Богом получит. Спасибо, пастор. Все. Спасибо. Можно еще раз? Да. Здравствуйте, церковь. Я сегодня чудом оказался в церкви, потому что была такая ситуация, не хотелось мне ехать. Состояние было. Но я решил, поеду. И когда приехал, думаю, я приехал с Богом, разговариваю, сижу в себе, говорю, вот у меня проблема, я с начала года все время борюсь, пытаюсь, я должен состояться. И вижу, своими силами ничего не происходит. Говорю, почему не происходит? Вижу, у этих получается, у тех, а почему у меня? И мне Бог говорит, сегодня пастор Сандей будет проповедовать, и ты получишь твой ответ. Говорю, да, интересно, ну-ка послушай, посмотри, что пастор Сандей расскажет. Как он начал проповедовать, я на стуле, мне уже не терпелось выбежать и сказать. Первый пункт. Да. Это вообще чудо. Я понял. Это ты первый раз свидетельствуешь. Да, это я первый раз. Я не побоялся, пастор Сандей, спасибо вам. Выбежал. Да, я уже знал, когда вы это слово скажете, чтобы успеть выбежать. Я просто хочу вам рассказать жизнь, это неправда, что жизнь, главное в жизни состояться. Это ложь. Да, загоняешь себя. Я загнал себя до такой степени, что не хотел в церковь ехать сегодня. Да, и вот интересно, что еще хотел сказать по поводу второго пункта. До того, как я пришел в церковь, у меня с отцом производство большое, производство обуви. И оборот денег составлял уже где-то $100 000. Но суть в том, что когда есть деньги, расслабился, все было хорошо, но эти деньги не помогли, когда моя тетя заболела раком, и она умерла. То есть деньги не решают все проблемы, понимаете именно? Да, я тогда понял. И вы не представляете, что произошло в моей жизни. Проклятие начало работать. Просто полный банкрот был этого предприятия. И в конечном итоге минус 25 000 долга. Что и повлияло, чтобы я прибежал сразу в церковь, чтобы я понял и начал думать, вот именно что в жизни происходит у людей. И когда сейчас Бог меня чувство должен скоро поднять, я уже понял, да, вот это. То есть я уже знаю, как себя вести и что самое главное, чтобы я служил для призвания Бога.
Аминь. Да, чтобы я это сделал. Спасибо Планы вам, Божьи, пастор. Спасибо Царство вам, церковь. Божье. Спасибо, Спасибо. дорогой. Кто-то еще Аллилуйя. там Я есть? тоже хочу сказать, что жизнь – это не тогда, когда мне что-то дают. Вы все знаете, пастырь Босса просила молиться за меня. У меня в сентябре обострилась, метастазы пошли в правом левом легком. В левом еще пошли 3 вышло, совсем другие, в другом месте. Меня мама привезла сюда, в Киев, почти на себе. Мне было очень сложно дышать, лежать, вообще. Я уже начала пить трамадол, который даже мне ничего не помогал. Вот. Но жизнь – это не когда мне что-то давали, а жизнь, Amen. когда я кому-то что-то даю. Yes. Смотрите, в пятницу я делала снимки рентгена моих легких. И мне сказали, что на снимках, что в сентябре, что сейчас, изменений практически никаких нет. Посмотрите на меня. Я не верю никаким снимкам. Я есть ходячее свидетельство. Потому что жизнь, которая внутри меня, это его опора во мне. Аминь. И она течет на каждого из нас. И она течет в каждом из вас. Я не смотрю на то, что говорят мне или что я чувствую. Я смотрю, кому я могу дать. Это Аминь. жизнь. Жизнь Аллилуйя. не когда тебе дают, Да. жизнь, когда ты можешь послужить. Жизнь, когда я могу послушать. Жизнь – это служение. Есть ли еще? И самое главное, в общем-то, наверное, уметь удержаться, то есть соблюсти вот эту золотую середину, не впасть в какие-то крайности. Я, наверное, вот действительно могу свидетельствовать своей жизнью, потому что в церковь я пришла, в общем-то, из положения достаточно успешного человека. То есть я была успешна в бизнесе, я была успешна в карьере. Наверное, этому способствовало мое воспитание. Так получилось, что у меня отец погиб очень рано, мама 1-2 воспитывала, у меня был еще старший брат. И нас воспитывали так, что мы всегда должны были быть первыми. То есть вот это стремление преуспеть и состояться. Первыми в школе, в институте, в карьере. И даже вот такой некий дух соревновательства был у нас в семье. Но, к сожалению, в общем-то, это привело к тому, что я впала в глубочайшую депрессию. Знаете, вот когда уже многого достигнешь, оказывается, что, в общем-то, это не приносит радости. И до церкви, вот у меня было 1,5 года, просто дикой депрессии. Когда ищешь 5-й угол в своей 3-комнатной квартире, когда у тебя в гараже стоит иномарка, а ты не можешь себя год заставить просто на нее пойти посмотреть. Вот. И, наверное, если бы я не пришла сейчас к Богу, или, вернее, слава Богу, тогда, когда я пришла, я не знаю, чем бы моя жизнь закончилась. И еще хочу посвидетельствовать, наверное, вот пастырь сказал, кто знает успешных людей. Я знаю очень многих успешных людей, начиная от депутатов Верховного Совета, Верховной Рады, и до чиновников большого уровня, значительного уровня. И, к сожалению, могу посвидетельствовать, что это их не защитило от проблем, несчастий, от смертей их детей, от ранних смертей, в общем-то, многих из них. Вы знаете, я сейчас со многими своими коллегами встречаюсь на похоронах. То есть, когда люди умирают 48, 50 лет, люди очень успешные. И оказывается, что это их не защищает. Но, наверное, самое такое вот свидетельство у меня мой родной брат очень успешный человек, он живет в России, он директор, собственник завода. И, в общем, тогда он где-то тоже впал вот в эту крайность, когда деньги от всего защитят. Но произошла ситуация, когда оказалось, что это не так. Знаете, как говорят, в криминале его заказали. То есть у него хотели, в общем-то, купить акции его завода, он отказался, и произошло так, что на него было покушение в подъезде. В его родном доме, где он живет, значит, ему выстрелили в затылок, и пуля прошла в 5 миллиметрах от сонной артерии. То есть это была величайшая милость Божья. Вот убийца, он даже не потрудился надеть маску, потому что он считал, что опознавать его будет уже просто некому. То есть ситуация была такая, чтобы он был фактически обречен. Но милость Божья такова, что он выжил в этой ситуации. И сейчас, конечно, я молюсь за эту семью. Они действительно очень состоятельны. Но я вот вижу эту разницу, какой я была. Вот я была такой же. И вот сейчас я понимаю разницу, когда я с Богом, и они без Бога. Знаете, что происходит самое страшное, когда ты всего добьешься? Вот когда-то была такая песня у Высоцкого, пастырь. «А мечта, не снижая полета, до заветной до цели достала. А достав, воплотилась во что-то, но мечтой уже быть перестала». Понимаете, мы становимся людьми без мечты. Опустошенными, разочарованными. И, наверное, только когда мы приходим к Богу, мы возвращаем вот эти настоящие истинные ценности в нашу жизнь. Спасибо. Потрясающе. Спасибо, дорогая.
Еще одно свидетельство впереди. Любимые братья и сестры, вы меня некоторые знают, некоторые я новый для вас. Сегодня я свидетельствую вот о чем. Я бывший советский артист и был человек успешный всегда, во все времена. Да, всегда я был востребован и востребован крепко очень. Я работал в Москве, работал вообще в разных филармониях, работал я крепко, хорошо, я играл, я музыкант был сам. Вот. Я хочу сказать вот о чем. О том, что если человек обладает каким-то видом творчества, я имею в виду, там музыка, там, какими-то дарами, я имею в виду высокими дарами. Пастырь знает, он творец, конечно, он у нас мудрец. Он знает, что такое творчество. Если человек обладает какими-то дарами, и он уже этим, без этого он не может жить, просто он этим живет, то это самое большое богатство. Это я считаю так, это мое мнение, конечно. Я не могу оспаривать ни с кем, может кто-то будет говорить, там какие-то бизнесы, какие-то дела. Самое главное, это человек, который творчески мыслит в любой отрасли жизни. И потому я считаю себя самым счастливым человеком на сегодняшний день. Будьте благословенны, я вас люблю. Напротив, проповедовал, что вот из-за того, что люди вот так думают, что творчество или умение, их способность, из-за того, что они полагаются на это, что это их самое большое богатство, это и приводит к тому, что вот, допустим, вы кем стали? Вы стали бомжой, да? Почему? Потому что это богатство, творчество, оно же вас не спасло. Оно не спасла. Она, наоборот, закончилась плохо. Потому что нельзя полагаться нам на наши имения, на наши способности, на наше творчество, на наши бизнеса, на наши таланты, даже на способность проповедовать, как я сейчас проповедую, нельзя на него полагаться. Нужно всегда что-то выше ставить, что он все равно выше этого всего. Потому что он может отнять у меня способность речи, говорить, проповедовать. Он может, собрать вообще меня отсюда. То есть, к чему мы говорим? О том, что чтобы мы имели способность, потому что я вообще не богатый. Я нищий. Я нищий без него. Вот он мое богатство. Он моя слава и так далее. Все, благословляю. Пастор, я как раз не хочу возражать вам. Я просто хочу сказать, что Бог же дает творческий талант. Да, Бог дает... все дает, да. Но Бог не дает, чтобы мы поклонялись им или полагались на них. Вот это и есть проблема жизни. Мы же развиваем талант. Обычно же талант развивается. Да, нужно развивать его, но не в этом деле. Дайте ему слушать меня, дайте ему выслушать меня. Нужно развивать талант, нужно развивать способности, но есть разница, чтобы реализовать призвание и чтобы то есть надо иметь с одной стороны талант, способности, и это большая сила, это очень тяжело делать, и все равно уметь разделить себя и отделять себя от этого твоего успеха, от этого творчества твоего, от этого твоего имения. То есть нужно уметь, оставить это, поставить на полку, и где-то смириться где-то сокрушаться перед Богом и говорить: Господь, это даже не я вообще, я не имею ничего, я не имею ни эту славу, ни эту известность, ни эту успех. То есть нужно уметь отличить себя или ограничивать себя, отделять себя от той благодати, которую Бог нам дает. Потому что эти благодати, они ему принадлежат. И мы должны только их использовать, чтобы ему служить, и его программы исполнить на земле. Но если есть проблема, чтобы разделить себя, и это твой талант, то это приведет ни к чему хорошему приведет. Это приведет к плохим последствиям. Если мы не умеем разделять наши способности от того, кто я есть без этой способности. Вы знаете, что помогает? Иди в туалет,
разденься наголо и говорит: Господь, я вообще наг полностью. Да? Или поставь зеркало у себя в душе или в ванной, и будешь смотреть, что я... Это когда я одет, когда я в галстуке, когда я выхожу, тогда я крутой. А вот там, в туалете, ты никакой не крутой. Ты такой, как ты есть. Вот. Без ванны, без творчества, без ничего. И как, если мы можем все-таки отделить себя от наших заслуг и успехов, тогда дольше будем жить. Я не знаю, если понятно то, что я пытаюсь. Но для творческих людей на самом деле это тяжело. Это тяжело делать очень. Точно так же, как успешных людей. Они начинают говорить: это же я такой, я такой. Это я такой, я не могу. Нет, ты не такой. Ты просто надел на себя всякие маски и одежды, которые может тебя завести не туда. Вы знаете, вы слышали о том, что пастор говорил, Бог проговорил о том, что 40% земли должны скупить те, кто Христовы. И вы знаете, когда еще пастор начал учить о бизнесе, Бог мне просто сказал одно такое через слово, что церковь последнего времени, она будет выйти так, как вышел Израиль с Египта, обобрав Израиль. И поэтому сегодня, если вы юрист, если вы занимаетесь, может, кредитованием, и вы имеете юридические знания, для того, чтобы взять землю, нужно знать законы, как правильно поступить. Мы приглашаем вас, подойдите сюда, я запишу ваши данные, чтобы пастор Бассе могла встретиться с вами и создать служение, как это будет выглядеть. Поэтому, если вы тот человек, который занимаетесь законодательством, юрист, мы вас приглашаем. Или просто знающий человек. Да, знающий человек. Просто, может, кто-то потому знает, что это будет во славу Бога. Спасибо. Давайте станем, будем молиться. Господи, в имя Иисуса, распусти нас Твоим миром, Своей благодатью, Своей защитой. Именем Иисуса мы просим, чтобы сила Духа Святого, Господь, сопровождала каждого из нас. Чтобы мы стали, Господь, Твоим инструментом на благих дел, на праведности, на доброте и на благочестие. Именем Иисуса, ложи Твою руку на нас. Подними нас, защити нас Своей кровью. Мы запрещаем всякие дела дьявола на пути наши к этому Новому году. Защити и сбереги Твоего народа. Избавь нас от лукавого, от всяких искушений. И дай нам, чтобы мы вошли в этот Новый год с большой победой и большой триумфом. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: с миром Божьим.